реакцию в поддержку российского пилота Виталия Петрова. А себя провел дома Мать с мастер спортсменой из Комсомольского на Амуре. Подробности у Вадима Кульфилева. В Братске состоялась акция в поддержку первого российского пилота Формулы-1 Виталия Петрова. Место для мероприятия организаторы местных фантом спортсменов выбрали наиболее подходящую подгоночную тематику – катадром. В маленьких болидах участвовали болельщики, профессиональные гонщики и любители. Ко двору пришелся и гости областного центра. Однако устроители акции подчеркнули не совсем спортивный уклон мероприятия. Часть времени было отведено под конкурс на знание истории Формулы-1 и карьеры Виталия Петрова. К примеру, был вопрос о наивысшем достижении российского пилота и о том, где пройдет ближайший этап Формулы. По аналогии с королевскими гонками заезды получили название «Гран-при Баска». Если болельщик хочет, чтобы его любимый пилот выступал, он должен делать. В в принципе, прямая формат заезда в вот, заборочных как квалификация и гонка. Начисление очков тоже по системе клубного 1, 25, 18, 15 и так далее. То очень многие люди ну, не имеют возможности гоняться. Просто ни разу не издеваться, им было бы менее интересно прийти, занять последнее место и уйти. Поэтому для того, чтобы выдавить баланс между фанатами и настоящими гонщиками, введем конкурс. То есть такое. Знание теории сыграло решающую роль. Профессиональные картинки Тимур Новоселов и Павел Сыбезов проехали быстрее всех, но в общем зачете гран-при разделили третье место. А набравшие максимум баллов в конкурсе знатоков Константина Лезеренко и Сергей Гущеня взяли соответственно серебряную и золотую медали.